Тема сегодняшнего видео – это напольное покрытие. Есть несколько привычных способов для нас. Это плитка, может быть, 60 на 60, 60 на 120, 15 на 60 и всем нам привычный ламинат. Также есть ноу-хау, которое часто можно использовать, когда не можете определиться, это плитка, либо это ламинат. Между ними есть кварц-винил. Что в нем самого крутого? Номер один, он не боится влаги, он более теплый, чем плитка. Он дружит с теплым полом. Поэтому, если вы не можете определиться, плитка или ламинат, то вы всегда можете рассмотреть для себя такой вариант, как кварц-винил.